أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я продолжу свои воспоминания о Хазрате Умаре, да будет доволен им Аллах. Хазрат обетованный реформатор, ссылаясь на одно повествование, сказал, что согласно указанию посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, когда он изгнал иудеев из Йемена, он купил у них их землю. В другом месте он рассказал об этом подробно. Земля в Йемене, которой владели христиане и иудеи, была землей хараджи, подлежащей обложению налогом харадж. Но несмотря на это, когда Хазрат Умар изгнал иудеев и христиан с этой земли, он купил у них эти земли. По закону, эта земля должна была принадлежать государству, но Хазрат Умар не забрал у них эту землю в пользу государства, а купил ее у них. В связи с этим в книге Фатхуль Бари, толкование к Сахих Бухари, приводится следующий хадис. Яхья ибн Саид повествует, что когда Хазрат Умар изгнал многобожников, иудеев и христиан из Нарджирана, он купил у них их земли и сады. Ясно, что земля, принадлежащая иудеям, не была землей Ушри, то есть облагаемой налогом Ушр. Если бы она была Ушри, облагаемой налогом Ушр, то она должна была принадлежать какому-то мусульманину. Поэтому эта земля была землей хараджи, облагаемой налогом харадж, и ее не должны были покупать у них. Здесь, в Индии, такая земля также называется хараджи, подлежащая обложению налогом харадж. Тем не менее, Хазрат Умар не забрал эту землю, а купил ее. Возможно, кто-то скажет, что эта земля не была землей Ушри или Хараджи, а была землей, облагаемой каким-то другим налогом. Но такие мысли абсурдны и являются свидетельством незнания исламского шариата. В исламе, кроме земель Ушри и Хараджи, нет других земель, за исключением бесхозной земли, либо земли, у которой много хозяев. Одним словом, земли иудеев, христиан и многобожников Наджрана были землями хараджи, подлежащими обложению налогом харадж. А если бы они были землями Ушри, то и в этом случае Хазрат Умар назвал бы хозяевами этих земель победителей, но как бы то ни было, он купил у них эти земли. Упоминая о запрете взятия в плен, за исключением военного времени, Хазрат обетованный реформатор сказал: «Вы желаете мирской жизни, а Аллах желает для вас жизни будущей». С точки зрения практических установлений, преобладающих в среде ваших врагов и других народов, этот принцип может показаться экономически необоснованным, ибо он лишает вас удобного оружия, применяемого всеми и повсеместно.
Но Аллаху хорошо ведомы социальные и экономические опасности, скрывающиеся за этим жестоким обычаем, и Он предлагает вам путь, конечные плоды которого более чем с лихвой оправдывают его, ибо они становятся причиной вашего спокойствия в этом мире и довольства Аллаха в жизни будущей. Таким образом, не остается ни малейшего сомнения в том, что ислам полностью запрещает захват пленников, за исключением времени войн на поле сражения. В ранние периоды исламской истории этот принцип соблюдался неукоснительно. Во времена правления Хазрата Умара к нему пришла делегация людей из Йемена, которая принесла жалобу на то, что еще до ислама их обратило в рабство соседнее христианское племя. До этого мы были свободным племенем, поэтому освободите нас от этого рабства. Хазрат Умар ответил, что хотя событие и произошло до введения ответственности, предписываемой за подобное деяние исламом, он рассмотрит все обстоятельства и освободит йеменцев от рабства, если их жалоба будет подтверждена фактами. В противоположность этому просвещенному образу действий, проявленным исламом в 7 столетии, в Европе продолжали превращать людей в рабов для развития своей торговли и земледелия вплоть до начала XIX века. Нет сомнения в том, что в истории ислама встречались отдельные случаи превращения немусульман в рабов, однако в исламе не было такого, чтобы это носило государственный характер и рабство использовалось с целью развития своей промышленности и торговли. В исламе нет такого понятия, как рабство. Однажды, в период халифата Хазрата Умара, в Медине и ее окрестностях была засуха, и когда дул сильный ветер, поднималась пыль, подобная пеплу, и поэтому он получил название «Год пепла». Ибн Харис со слов своего отца передает: «Этот год носил название «Год пепла», потому что из-за засухи земля стала черной, подобно пеплу. И это продолжалось в течение 9 месяцев». Хазам ибн Хишам со слов своего отца повествует: в 18 году по хиджре, когда люди возвращались из хаджа, они испытывали большие трудности. Стояла сильная засуха, скот погиб, и люди начали умирать от голода. Доходило до того, что люди собирали истлевшие кости, измельчали их, клали в воду и пили эту воду. Они разрывали крысиные норы и брали из них то, что там было. Хазрат ибн Умар повествует, что Хазрат Умар ибн Хаттаб в год пепла написал письмо Хазрату Амру бин Асу. Бисмилляхи рахман рахим, от повелителя верующих к Аси ибн Аси. Да пребудет с вами мир. Разве вы желаете увидеть нас мертвыми, меня и тех, кто живет рядом со мной, а вы и те, кто рядом с вами, остались живыми? Есть ли тот, кто может помочь нам? И он трижды написал: «Помощь! Помощь! Помощь!» В ответ Хазрат Амр ибн Ас написал: «Бисмилляхи рахман рахим, нет никакого достойного поклонения, кроме Аллаха. Рабу Аллаха от Амра ибн Аса.
Потерпите немного, помощь уже близко. Я отправляю к вам караван верблюдов, и первый его верблюд будет у вас, а последний у меня». То есть оказанная им помощь была очень большой. Повествуется, что правитель Египта Амр ибн Ас отправил в Медину 1000 верблюдов с зерном, а также масло и одежду. Правитель Ирака Хазрат Саад отправил в Медину караван из 3000 верблюдов с зерном, а также одежду. А правитель Сирии Хазрат Амир Муавия отправил караван из 2000 верблюдов с зерном и одежду. И когда прибыл первый караван с зерном, то Хазрат ибн Хаттаб повелел Хазрату Зубейру ибн Авваму прежде всего отправить этот караван жителям деревень и раздать все это зерно им. Клянусь Аллахом, после нахождения в обществе посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не было ничего более лучшего, чем это. Из мешков сделайте одежду, которую они будут носить, и режьте верблюдов, чтобы они питались их мясом и забрали себе их жир. Раздайте им все и не ждите, когда прольется дождь. Пусть люди месят тесто, готовят для себя пищу и отложат зерно про запас до тех дней, пока Всевышний Аллах не ниспошлет достаток. Хузур поясняет, то есть, чтобы они готовили для себя пищу и отложили зерно про запас. Хазрат Умар приготовил пищу и повелел глашатаю созвать людей, провозглашая: «Тот, кто хочет есть, пусть придет и поест, а кто хочет забрать пищу для своих семей, пусть заберет ее». Хазрат Умар приготовил для людей сарид, блюдо из мяса и хлеба с различными добавками, с добавлением оливкового масла. Для этого были зарезаны верблюды из каравана, и Хазрат Умар тоже поел вместе с людьми. Абдулла ибн Зайди ибн Аслам со слов своего деда Аслама повествует: Хазрат Умар в эти дни постоянно держал пост. В год пепла вечером Хазрат Умару приносили хлеб, смазанный оливковым маслом. А в один из дней зарезали верблюда, чтобы накормить людей, и лучшие куски оставили для Хазрата Умара и принесли ему. Среди них были куски печени и горба. Хазрат Умар спросил: «Откуда это?» Люди ответили: «О повелитель правоверных, сегодня зарезали верблюда». На это Хазрат Умар сказал: «Как прискорбно! Каким же плохим правителем я стану, если буду питаться самой лучшей пищей, а люди – пищей низкого качества? Поэтому уберите это и принесите мне другую еду». После этого ему принесли хлеб, смазанный оливковым маслом, и Хазрат Умар своими руками приготовил из этого хлеба сарид и затем сказал своему слуге: «О, Ярфа, отнеси эту чашу в семью, живущую в Самаке». Хузур поясняет, Самак – это название финикового сада, принадлежащего Хазрату Умару. Этот сад Хазрат Умар пожертвовал на пути Аллаха. Затем он сказал: «В течение 3 дней я ничего не отправлял им, и я думаю, что они голодают. Передайте это им». Хазрат Ибн Умар повествует: в дни засухи Хазрат Умар начал делать то, чего он раньше не делал. После проведения молитвы Иша он возвращался домой и до окончания ночи молился, а затем совершал обход улиц Медины. Однажды я слышал его слова: «О Аллах, не бросай умму Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в погибель посредством меня». Мухаммад ибн Яхья ибн Хабан повествует: в дни засухи однажды Хазрат Умару принесли лепешки и жир. Он позвал к себе одного бедуина, усадил его рядом с собой, и они вместе начали есть. И этот бедуин начал быстро есть жир с края блюда. Хазрат Умар сказал ему:
ты ешь так, будто ты никогда не видел жира. Бедуин сказал, что он действительно в течение многих дней не видел ни жира, ни оливкового масла и никого, питавшегося этим. Услышав это, Хазрат Умар поклялся, что он не будет питаться ни мясом, ни жиром, ни маслом, пока люди снова не станут сытыми, как они были прежде. Ибн Таус со слов своего отца повествует: Хазрат Умар не питался ни мясом, ни маслом, пока люди снова не стали сытыми. И из-за того, что он не питался маслом, его желудок бурчал. И, обращаясь к своему желудку, он сказал: «Бурчи, я не стану питаться тем, чем питался раньше, пока люди снова не станут сытыми». Аяз бин Халифа повествует: в год засухи Хазрат Умар почернел, хотя до этого он был светлокожим. Когда мы спросили об этом, то нам сказали, что Хазрат Умар араб, и он питался маслом и молоком, а в дни засухи он сделал эти продукты запретными для себя, пока люди снова не станут сытыми. Хазрат Умар перестал питаться маслом и жиром, поэтому цвет его кожи изменился. А когда он голодал, цвет его кожи изменился еще больше. Усама ибн Зейд ибн Аслам со слов своего деда повествует: «Мы говорили, что если Аллах не удалит засуху, то Хазрат Умар из-за беспокойства за мусульман подвергнет себя гибели». Зайд ибн Аслам со слов своего отца повествует: «В дни засухи люди со всей Аравии собрались в Медине, и Хазрат Умар повелел обеспечить их всех жильем и пищей и приказал нескольким людям постоянно сообщать ему о происходящем в течение дня с утра до ночи. И они сообщали ему обо всем происходящем с утра до ночи. В Медине и в окрестностях Медины собралось много бедуинов. И однажды ночью Хазрат Умар сказал: «Посчитайте, сколько людей поужинали у нас». Когда посчитали, их количество составило 7000 человек. Затем Хазрат Умар сказал: «Посчитайте и тех, кто не приходил есть, а также больных и детей». Они посчитали, и их оказалось 40 000 человек. А потом количество людей увеличилось. Тех, кто питался с Хазратом Умаром, было 10 000, а остальных 50 000. И это продолжалось до того момента, пока Всевышний Аллах не ниспослал дождь. После того, как пошел дождь, Хазрат Умар повелел своим наместникам организовать возвращение людей в их дома и обеспечить их зерном и транспортом. Повествующий передал: «Я видел, что Хазрат Умар сам провожал людей. Когда была засуха, люди из разных мест собрались в Медине, и их там кормили. А когда прошел дождь и положение улучшилось, Хазрат Умар повелел им вернуться на свои места и засеять свои земли». В книге «История от Табари» есть повествование об окончании этой засухи. Один человек увидел во сне, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обратил их внимание к вознесению мольбы. После этого Хазрат Умар собрал людей, и они совершили молитву истиска, молитву о ниспослании дождя, а затем Хазрат Умар сказал: «Бедствие подошло к своему концу, и, иншаллах тааля, теперь оно исчезнет. Люди, которые получили возможность совершить эту молитву, пусть поймут, что их беды уже подошли к концу». И затем Хазрат Умар написал своим наместникам, чтобы они также совершили молитву истиска за жителей Медины и ее окрестностей, поскольку их беды достигли своего пика. Когда Хазрат Умар проводил молитву истиска, он провел ее на открытом месте, и вместе с ним в ней участвовал и Хазрат Аббас. Перед молитвой Хазрат Умар обратился к людям с краткой проповедью, затем провел молитву и после нее сел, скрестив ноги, и вознес следующую мольбу: «О Аллах!
Тебе одному мы поклоняемся и к Тебе одному взываем о помощи. О Аллах, прости нас и смилуйся над нами и будь доволен нами. После этого он пошел домой, и еще до того, как он вернулся домой, прошел сильный дождь, и это место, где они совершили молитву, превратилось в болото. Согласно другому повествованию, Хазрат Умар вознес следующую мольбу. «О Аллах, при жизни Твоего посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, во время засухи мы совершали молитву истиска с именем Твоего посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Ты не спаслал нам дождь. Сегодня мы молимся ради дяди посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, так удали же от нас засуху и не спошли нам дождь». Люди не успели еще отойти от своих мест, как начался проливной дождь. Абдулла бин Ибрахим повествует: «Раньше люди совершали намаз на грунтовом полу, и пыль прилеплялась к колбам молящихся, а затем в период Хазрата Умара стали стелить циновки. Раньше, когда люди поднимались с земного поклона, они отряхивали свои руки. Хазрат Умар повелел поселить в мечеть пророка циновки, и их привезли из Акика. Акик – это долина, протянувшаяся с юго-запада от Медины до северо-запада от Медины. Ее протяженность составляет 150 километров. В период Хазрата Умара в 17 году по хиджре Масджид ан-Набави, мечеть пророка, была расширена. Хазрат Абдулла ибн Умар повествует об этом. Во время посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мечеть была построена из глиняных кирпичей, а крыша была сделана из веток и листьев финиковых пальм, и опоры также были из финиковых пальм. Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, оставил ее такой же, какой она была. Хазрат Умар построил ее заново и расширил ее, но не изменил ее внешнего вида. Крыша также была сделана из финиковых листьев, но были установлены деревянные опоры. Это расширение мечети пророка было сделано в 17 году по хиджре под руководством Хазрата Умара. До расширения ее размеры были 50 на 50 метров, а после расширения 60 на 70 метров. Из этого повествования стало ясно, что Хазрат Абу Бакр оставил мечеть пророка такой же, какой она была, а Хазрат Умар построил ее заново и расширил ее. Абу Саид Худри повествует: Хазрат Умар повелел заново построить мечеть пророка, и он сделал это для того, чтобы защитить людей от дождя, при этом он повелел остерегаться ее украшения, поскольку украшения подвергают людей испытаниям. Хазрат Умар совершил реконструкцию мечети пророка очень экономно и бережно, оставив ее в таком же виде, в каком она была при посланнике Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Для расширения мечети ему нужно было снести дома на севере, юге и западе от мечети. И некоторые люди с большой радостью и довольством пожертвовали своими участками земли, а некоторых людей Хазрату Умару пришлось уговаривать и объяснять им важность финансовых пожертвований. Таким образом, некоторые участки были выкуплены для расширения мечети. В период Хазрата Умара было положено начало переписи населения. Он сделал это для того, чтобы удовлетворить элементарные нужды людей. Хазрат обетованный реформатор, упоминая об этом, рассказал о том, какие были сделаны изменения и какие новые законы были установлены в период Хазрата Умара. Он написал: «Первое дело, которое совершил посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, после прибытия в Медину, было установление побратимства между сподвижниками,
имеющими имущество и не имеющими его. Ансары имели имущество, а мухаджиры его не имели. И посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал каждого обладателя имущества побратимым не обладающего имуществом. При этом жертвенность некоторых из ансаров достигла такого уровня, что если у них было 2 жены, то они были готовы развестись с одной из них и предлагали жениться на ней своему брату Мухаджиру. Установление побратимства было первым делом, которое посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, совершил в Медине, поскольку основы исламского государства были заложены в Медине. В то время люди не обладали большим имуществом, и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, объединил богатых и бедных, чтобы каждый мог иметь средства существования. Этот же способ с небольшими изменениями посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, применил во время одной из войн. Во время войны у некоторых сподвижников осталось очень мало продуктов, или им совсем нечем было питаться, в то время как у других было достаточное количество продуктов. Узнав об этом, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, повелел собрать в одном месте все, что у них было, и они собрали все в одном месте. После этого посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, распределил продукты между всеми поровну. До тех пор, пока была возможность, они питались отдельно. Но в период опасности наступления голода для некоторых людей посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, запретил питаться по отдельности и повелел питаться в одном месте и одинаково. Это исламское решение было принято в соответствии с ситуацией, а не было реализацией теории социализма или коммунизма. Сподвижники рассказывали об этом, что они настолько следовали повелению посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, что если у них остался хотя бы один финик, то это считалось бы обманом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и они не успокаивались, пока они не отдавали его ему. Это был второй пример посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который он показал в таких ситуациях. Затем, во время посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Всевышний Аллах даровал мусульманам много имущества и богатства. И Всевышний Аллах пожелал, чтобы после посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, была установлена более совершенная система распределения имущества, чтобы никто не мог сказать, что это было возможно только для посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и никто, кроме него, не может этого сделать. С одной стороны, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, показал пример того, как надо это сделать, а с другой стороны, ансары поделились всем своим имуществом с мухаджирами. Однако мухаджиры сказали, что они не готовы взять у них имущество бесплатно, они говорили: «Мы будем работать на ваших землях и будем отдавать вам вашу долю урожая». Таким было желание мухаджиров, а что касается ансаров, то они были готовы отдать им все свое имущество без колебаний. Это подобно тому, когда государство раздает продукты питания, и если кто-то отказывается, то в этом нет вины государства, и все скажут, что государство раздавало продукты, и дальнейшее зависит от человека, берет он их или не берет. Также и ансары отдали мухаджирам все, что у них было, но они отказались это принять. Это дело было начато посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и когда правитель Бахрейна стал мусульманином, он повелел ему раздать каждому человеку, у которого не было земли и других средств существования, по 4 дирхема и одежду, чтобы они не голодали и не остались без одежды. После этого стало приходить много богатства, и поскольку мусульман было еще мало, а богатства было много, то не было необходимости в законе относительно этого, поскольку цель удовлетворения потребностей была достигнута. Как правило, закон создается тогда, когда существует какая-то опасность,
А если опасности нет, то установление или неустановление закона остается на усмотрение государства. Я хочу рассказать вам о том, как была установлена эта система после посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. После смерти посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, мусульмане распространились по всему миру, и ислам приняли разные народы. Арабы жили как один народ, и они соблюдали равноправие между собой. А когда ислам распространился среди других народов, то стало трудно обеспечивать всех продуктами питания, и тогда Хазрат Умар приказал провести перепись населения и положил начало системе обеспечения продуктами питания, и она действовала, включая период правления аммиядов. Европейские историки признают, что первая перепись населения была проведена Хазратом Умаром, и они также признают, что Хазрат Умар провел эту перепись населения не для того, чтобы отобрать у людей имущество, а наоборот, чтобы ввести систему обеспечения людей продуктами питания. В противоположность этому, государства проводят перепись населения, чтобы сделать людей своими жертвами, и чтобы они служили в армии. В то время как Хазрат Умар повелел провести перепись населения не для того, чтобы люди стали его жертвами, а напротив, для того, чтобы обеспечить людей пищей. Таким образом, после переписи населения все люди были обеспечены продуктами питания согласно единой системе. И для удовлетворения других нужд им было назначено ежемесячное пособие. При распределении имущества Хазрат Умар поступал очень осторожно. Когда в период его правления была одержана победа над Сирией, оттуда было привезено много оливкового масла. Его было настолько много, что каждый человек получал это масло. И однажды, обратившись к людям, он сказал, что от оливкового масла у него возникают проблемы с желудком, и он попросил у людей разрешения вместо оливкового масла брать из общей казны другое масло, поскольку оливковое масло не подходит для его здоровья. Одним словом, это было первым шагом, который был сделан в исламе для удовлетворения потребностей людей. И после того, как была установлена эта система, потребность в других системах отпадает, потому что все обязанности по удовлетворению потребностей людей ложатся на государство. Обеспечение их продуктами питания, водой, образованием, медицинской помощью и жильем – все это должно делать исламское государство. Если все эти потребности будут удовлетворяться, то не будет необходимости в страховании. Люди страхуются для того, чтобы после своего ухода оставить что-то для своих детей, либо для удовлетворения своих потребностей в преклонном возрасте. А если все эти обязанности возьмет на себя государство, то не будет необходимости в страховании. Однако позже люди стали говорить, что это зависит от желания правителя. Если он пожелает, то даст, а если не пожелает, то не даст. И поскольку они не усвоили полностью учение ислама, поэтому они вернулись к путям Кесаря и Хасрова, и снова стала действовать система, подобная системе других правителей. Хазрат обетованный реформатор относительно того, что исламское государство должно обеспечить каждого питанием и одеждой, сказал: когда исламское государство имело много имущества, оно обеспечивало каждого питанием и одеждой. В годы правления Хазрата Умара, когда эта система была окончательно установлена, была проведена перепись населения, во время которой было зарегистрировано имя каждого человека для обеспечения каждого человека едой и одеждой.
Даже европейские авторы признают, что Хазрату Умару следует отдать должное как первому правителю, предпринявшему перепись, позволившую определить численность населения и его нужды, с тем, чтобы государству было легче выполнять свои обязанности по обеспечению каждого питанием и одеждой. Некоторые люди полагают, что первым государством, которое признало свои обязанности по удовлетворению первичных потребностей бедных людей, было советское государство. Однако, если сказать правду, первенство в этом принадлежало исламу. Перепись каждого города, каждого села и каждой деревни, проведенная Хазратом Умаром, была подробной и полной. Она показала количество людей в каждой семье, их возраст и их нужды, а также количество и вид продуктов, в которых они нуждались. Из исторических хроник мы узнаем, что согласно первоначальным повелениям Хазрата Умара, на младенцев не выделялось никакого пособия, пока они не были отлучены от груди матери. Как я рассказал об этом в предыдущей проповеди. Однажды ночью, когда Хазрат Умар по обыкновению незаметно обходил город, узнавая о нуждах людей, его внимание привлек жалобный плач ребенка, что заставило Хазрата Умара остановиться. Плач все продолжался, несмотря на то, что было слышно, как мать пытается успокоить ребенка и убаюкать его. И в конце концов Хазрат Умар вошел в шатер. «Почему ты не дашь ребенку грудь?» – спросил он у матери. Женщина, не узнавшая Хазрата Умара, ответила: «Хазрат Умар повелел, чтобы ребенку не предоставлялось никакого пособия, пока он не будет отлучен от груди матери. Но мы бедные люди и с трудом сводим концы с концами, так что я была вынуждена рано отлучить дитя от груди, чтобы мы стали получать дополнительное пособие из общественной казны. Пусть он плачет из-за Умара, который принял такой закон». Хазрат Умар, услышав такое, был глубоко потрясен и тотчас же поспешил в Байтуль-Мал, общественную казну, упрекая себя: «О, Умар, какой закон ты принял? Ты ослабил будущее поколение арабов тем, что вынудил их раньше времени отлучить младенцев от груди. Ответственность за это пала на твою голову». Он открыл двери хранилища продуктов и, подняв с пола мешок с мукой, взвалил его себе на спину. Когда один человек вызвался отнести этот мешок, Хазрат Умар сказал: «Нет, это моя ошибка, и ответственность за это лежит на мне, и я сам понесу этот мешок». Затем он отнес муку этой женщине, а на следующий день издал указ, гласящий, что на ребенка отныне полагается пособие в виде продуктов со дня его рождения, поскольку кормящая мать нуждается в большем питании. Хазрат обетованный реформатор сказал: «Это тот ислам, который установил права людей, и согласно исламу государство должно обеспечить каждого пищей, одеждой и жильем. И первым это начал делать ислам, а теперь другие копируют это, и то неполным образом. Они предоставляют страховки и пособия для семей. Обязанность по обеспечению питанием и одеждой детей и пожилых лежит на государстве. И этот закон принял только ислам, и ни одна религия до него не приняла такого закона. Мирские правители проводят перепись населения, чтобы собрать с людей налоги и рекрутировать в армию солдат. Благодаря переписи они узнают, сколько у них есть молодых людей для их рекрутирования в армию в случае необходимости. В то время как была проведена первая перепись в период правления Хазрата Умара, она была проведена с целью обеспечения каждого продуктами питания и одеждой, а не для того, чтобы собрать налоги или рекрутировать в армию молодых людей.
Во времена посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, безусловно, тоже была проведена одна перепись населения. Но в то время еще не было мусульманского государства, и ее целью было только узнать количество мусульман. А первая перепись в исламском государстве была проведена в период правления Хазрата Умара, и она была проведена с целью обеспечить каждого продуктами питания и одеждой. Это является таким важным делом, благодаря которому во всем мире может воцариться мир. Если говорить, напишите заявление, и мы рассмотрим его, то честь не каждого человека позволит ему сделать это. Поэтому ислам принял такой закон, что обязанностью государства является обеспечить каждого продуктами питания и одеждой, и бедного, и богатого. Будь он даже миллиардером, который затем может отдать все нуждающимся. Это было сделано для того, чтобы никто не почувствовал себя униженным в своей стране. А если богатые будут поступать богобоязненно, то свою долю они передадут нуждающимся, вместо того, чтобы взять себе. Во время правления Хазрата Умара вся территория, находящаяся под его властью, была разделена на провинции. В 20 году по хиджре Хазрат Умар разделил ее на 8 провинций для облегчения административного управления. Первая провинция – Мекка, вторая – Медина, третья – Сирия, четвертая – Алжир, пятая – Басра, шестая – Куфа, седьмая – Египет и восьмая – Палестина. При нем также была установлена система шура, совета, и обязательными членами этой шуры были представители мухаджиров и ансаров. Ансары были из 2 племен – Аус и Хазрач. И в шуре обязательно были представители этих 2 племен. Членами этой шуры были также Хазрат Усман, Хазрат Али, Хазрат Абдурахман бин Ауф, Хазрат Муаз ибн Джабаль, Хазрат Абаи ибн Кааб и Хазрат Зайд ибн Сабит. Как проводилась эта шура? Глашатай провозглашал призыв к коллективной молитве. И когда люди собирались, Хазрат Умар приходил в мечеть пророка и проводил намаз из 2 ракатов. А после намаза он поднимался на минбар, произносил проповедь и представлял вопросы, о которых предстояло посоветоваться. На этом совете принимались решения относительно обычных вопросов и повседневных вопросов, касающихся торговли, а что касается важных вопросов, то они решались на совместном общем собрании ансаров и мухаджиров. Это были такие вопросы, как жалование воинов, порядок ведения административных дел, назначение сборщиков налогов, правила свободной торговли для немусульман и определение ставки налогов. Таким образом, эти важные вопросы решались на этой шуре совете. И эта шура собиралась в случае необходимости. Кроме этого, была еще одна шура, на которой решались повседневные организационные вопросы, и эта шура всегда проводилась в мечети пророка, и в ней участвовали только сподвижники из числа мухаджиров. И Хазрат Умар на этой шуре делился с ними всеми новостями и просил у них совета. За исключением участия в шуре, все люди имели право предлагать наместников для своих провинций, и иногда они выбирались посредством выборов. Когда Хазрат Умар хотел назначить сборщиков налогов в Куфе, Басре и Сирии, он отправил туда своих представителей, чтобы они порекомендовали людям выбрать сборщиками налогов таких людей, которых они считают наиболее заслуживающими доверия. Какие были наставления Хазрат Умара сборщикам налогов при их назначении? На важные посты назначались люди посредством шуры и выбирали того, на кого было согласно большинство людей. А иногда Хазрат Умар приказывал своим наместникам, чтобы они предлагали людей, достойных доверия, и он одобрял их предложения. Хазрат Умар назначил сборщикам налогов большую зарплату.
В этом заключается большая мудрость, чтобы они честно работали и не проявляли жадности. Наставляя сборщиков налогов, Хазрат Умар сказал: «Я не отправляю вас в качестве амиров и притеснителей. Напротив, я отправляю вас в качестве имамов, чтобы люди следовали вашим наставлениям. Соблюдайте права мусульман, не притесняйте и не унижайте их, и не наказывайте их, старайтесь соблюдать их права, не хвалите никого без причины, чтобы не подвергнуть его испытанию. И оставляйте свою дверь открытой для всех, не позволяйте сильным притеснять слабых и не оказывайте себе предпочтения перед другими, поскольку это будет несправедливостью по отношению к ним». Из того, кто назначался наместником, брали клятву, что он не будет ездить на тюркской, ахалтекинской лошади и не будет носить тонкие одежды, и не будет употреблять муку тонкого помола, и не будет назначать охранника перед своей дверью, и его двери всегда будут открыты для всех нуждающихся. Эти наставления были обязательны для всех сборщиков налогов, и они зачитывались перед всеми людьми. После назначения сборщиков налогов составлялась опись их имущества, и если после назначения имущества сборщика быстро увеличилось, и он не мог объяснить причину этого, то у него забирали лишнее имущество и вносили его в общую казну. Всем сборщикам также было повелено приезжать в хадж, и там перед всеми людьми спрашивали, есть ли у кого-то жалобы на них, и если они были, то эти жалобы старались устранить. Существовал еще один совет, в составе которого были сподвижники, изучавшие жалобы на сборщиков налогов, и если эти жалобы были обоснованы, то их наказывали. Хазрат обетованный реформатор относительно строгости Хазрата Умара в отношении сборщиков налогов написал: «Жители Куфы были мятежниками. Они всегда жаловались на своих правителей и сборщиков налогов и утверждали, что в одном есть такие-то недостатки, а в другом такие-то. И, поверив в их жалобы, Хазрат Умар менял правителей и назначал других. Некоторые люди говорили ему: «Это неправильный путь, что, веря их жалобам, вы постоянно меняете правителей». Хазрат Умар ответил им, что он продолжит это делать, пока жители Куфы сами не устанут делать это. Спустя некоторое время, когда их жалобы продолжались, Хазрат Умар сказал: «Теперь я назначу такого человека, который исправит их». И это был 19-летний юноша по имени Абдурахман ибн Аби Лейла, которого Хазрат Умар назначил правителем Куфы, и отправил его для того, чтобы он исправил их. Когда жители Куфы узнали, что правителем Куфы будет 19-летний юноша, они решили посмеяться над ним. Жители Куфы были также горделивыми и дерзкими. Они собрали стариков в возрасте от 70 до 90 лет и приняли решение, чтобы эти старики тоже встретили Абдурахмана и с сарказмом спросили у него: «Сколько тебе лет?» А когда он ответит им, они станут смеяться над ним и говорить: «Правителем над нами стал ребенок». Следуя этому плану, они вышли из города на расстоянии 2 миль, чтобы встретить его. Хазрат Абдурахман ибн Аби Лейла приехал верхом на осле, и жители Куфы, встречая его, стояли рядами, и в первом ряду стояли старики. И когда Хазрат Абдурахман ибн Аби Лейла подъехал к ним, они сказали: «Ты наш новый правитель? И тебя зовут Абдурахман?» Он ответил: «Да». На это один старик сказал: «Сколько тебе лет?» Абдурахман ответил: «Вы можете узнать мой возраст из того события, когда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил Усаму ибн Зайда командующим 10-тысячного войска сподвижников, в котором были Хазрат Абу Бакр и Хазрат Умар.
И мне на год больше, чем было у Сами в то время, когда он был назначен командующим. अब्दुर्रहमान ने कहा मेरी उम्र तुम मेरी उम्र का अंदाज़ा इससे लगा लो कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Услышав этот его ответ, они устыдились и успокоились. Они расступились перед ним, открыв ему дорогу, и сказали: «Пока этот юноша управляет вами, ничего не говорите против него, или он сдерет с вас кожу». Таким образом, в течение длительного времени он управлял Куфой, и никто не посмел ничего говорить против него. और उन्होंने एक दूसरे से कहा कि जब तक ये लड़का यहाँ रहे खबरदार तुम न बोलना वरना ये खाल उधेड़ देगा। चुनांचे उन्होंने बड़े अरसे तक गवर्नरी की और कूफा वाले उनके सामने बोल नहीं सकते थे। Создание системы налогообложения. После победы над Ираком и Сирией, Хазрат Умар обратил внимание к созданию системы налогообложения. Те земли, которые правители насильно отобрали у жителей, он вернул их хозяевам и повелел, чтобы те арабы, которые поселились на этих странах, не занимались земледелием. Польза этого заключалась в том, что местные люди имели опыт в этом деле, а у арабов его не было, поскольку на каждой территории есть свои особенности земледелия, и поэтому он повелел заниматься земледелием только местным людям. До этого у людей брали налог харадж насильно, но Хазрат Умар назначил правила уплаты налога харадж и правила его сбора, и он внес многие облегчения в правила его сбора, и он очень заботился о зимми, не мусульманах. И после сбора налога он спрашивал их, не обижен ли кто-то из них. Среди зимми были зороастрийцы и христиане, и Хазрат Умар советовался также и с ними, и уважал их советы. Для того, чтобы заселить бесхозные земли, Хазрат Умар объявил, что тот, кто заселит их, тот и станет их хозяином. И он назначил для этого срок 3 года. И он также построил оросительные каналы, и благодаря этому земледелие улучшилось. Это были некоторые из дел Хазрата Умара, которые я перечислил. В следующий раз повествование о Хазрате Умаре будет продолжено. А сейчас я хочу объявить о том, что создана электронная энциклопедия Ахмадията, и сегодня я запущу ее. Эту энциклопедию совместно создали отделение архива и исследовательский центр общины. Они начали работать над этим недавно. И эта энциклопедия, по милости Аллаха, работает в режиме онлайн. Ссылка на нее www.ahmadipedia.org. Заходя туда, страница открывается подобно поисковому браузеру, и можно найти необходимый материал. Ее сделали очень удобной для пользователей. В ней есть литература общины, информация о выдающихся людях общины, верования общины, история общины и история строительства здания общины. При каждом запросе появляются веб-сайты, видеоролики, статьи из газет и другая, относящаяся к этому информация. Польза этого состоит в том, что благодаря этому появляется доступ к другим веб-сайтам общины, и этой информацией можно воспользоваться. У мусульман Ахмади всего мира есть много полезной информации, которая еще не опубликована и не собрана в архив, и поэтому на этом веб-сайте имеется функция «Добавить информацию», благодаря которой можно загрузить статьи на разные темы и другую важную информацию. Но загружаться она будет только по разрешению администратора веб-сайта. Администраторы будут рассматривать этот материал, и только после этого они будут давать разрешение на публикацию этого материала. Таким образом, этот проект будет постоянно обновляться с помощью членов общины, иншаллах, и он будет полезен для каждого мусульманина Ахмади.
Если кто-то не может найти нужный ему материал на веб-сайтах, он может обратиться в Ахмадийскую энциклопедию, и администраторы предоставят необходимый материал. Согласно их словам, хотя вся информация, загруженная туда, является проверенной и достоверной, но если, несмотря на это, у читателя есть какие-то доводы против этого материала, то пусть он представит свои доводы, чтобы история общины была сохранена в еще более достоверном виде. Весь технический процесс создания этого сайта прекрасным образом выполнило центральное IT-отделение. Они с большим усердием работали над этим проектом, в этом участвовали и постоянные работники этого отделения, и волонтеры. Кроме них усердно работали миссионеры и волонтеры Центрального отделения архива, подготовив необходимые материалы. Они работали с очень большим усердием, собирая материалы на языке урду и переводя их. Одним словом, все они работали с большим усердием. Пусть Всевышний Аллах вознаградит их всех наилучшим образом. После пятничной молитвы я запущу этот веб-сайт. Иншаллах Тааля. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر